И это мою аргументацию, детка, зацени мою аргументацию. Детка, зацени, тебе она понравится. Детка, зацени мою аргументацию. Я вывалю на стол все свои аргументы. Они такие крепкие, что ты будешь ахать. Моя аргументация такая основательная, что тебе придется заплакать. Моя аргументация крепче, чем у Горация, чем у твоего парня. Тебе придется расстаться с ним. Один из аргументов, он самый огромный, достаточно объемный и просто объемный. Если тебе его не хватит, я выложу еще. Да, тебе его не хватит, и я выложу еще свои аргументы. Длине в контакта ленты не хватит, и абонементы, чтобы вытащить их всех. Детка, зацени. Пиздец. Хуй. Детка, зацени мою аргументацию. Детка, зацени мою аргументацию. Детка, зацени, тебе она понравится. Детка, зацени мою аргументацию. Очень сильно, очень сильно. Да, спасибо. Пошло! Балтийский дрифт на Северном море. Балтийский дрифт у Балтийского моря. Балтийский дрифт дрифтуют пацаны. Тем дрифтом доказали, что они гордой страны. В самой западной точке Российской Федерации эти ребята договорились собраться не для того, чтобы кому-то что-то доказать, а для того, чтобы спокойненько подрифтовать. Рвется ступление, шины стираются, растет напряжение, как поворотом градусы. Парни стараются не ради признание ради движения вверх по касательной. Покажется толпе наблюдателей, что в душах дрифтующих рвется, а биток по швам. Вряд ли покажется толпе наблюдателей, что в душах дрифтующих рвется, биток по швам. Балтийский дрифт на стеклах тренировка. Балтийский дрифт девятка и шестерка. Балтийский дрифт дрифтуют пацаны, тем дрифтом доказали, что они гордо страны. Балтийский дрифт на стеклах тренировка. Балтийский дрифт девятка и шестерка. Балтийский дрифт дрифтуют пацаны, тем дрифтом доказали, что они гордо страны. Страны! Пау! Раунд! Спасибо, спасибо. Невероятно. Саня так не работает. Мне кричат: эй, Санёк, ты бежишь по Саню. Но я бегу по Саню. Мне кричат: эй, камон, это же Санёк. Где мы ходим, когда-нибудь насали? Насрали, упали, поблевали, не убрали. Блин, глубоко. И мы все ходим, по вонючему Саню. Проигрыш везде, где мы были, когда-нибудь насали. Насрали, упали, поблевали, не убрали. И мы все ходим по нему, по вонючему Саню. У меня есть Саню. Я веду его, веду по дороге, где когда-то было Саньё. Я Саньё, это Саньё. Ты не смущайся, трогай его, и у тебя будет Саньё. И ты поедешь, как Бог, по Саньё. Я бегу, я бегу по Саньё. Эй, Санёк! Не, мы ещё поменялись. А, Санёк! Ты бежишь по Саню. Я бегу по Саню. Мне кричат: эй, Санёк! Это же Саню. Санёк! Смесители и унитазы. Жизнь так жестоко, все приходит не сразу. Снова протечка, бежать надо срочно, иначе утопнут, да и надо помочь им. Орудуя вантусом, как посохом света, ты прочищаешь путь добру в туалетах. Ржавые трубы опять засорились. Скажи же, за что тебе такая немилость? Меняешь резины, меняешь так гладки. Увидеть работающий смеситель так сладко. Способен протечек видеть всю панораму. Где тебя нет, текут трубы, а где-то есть дамы. Евгений. Охуе, бля.
Евгений! Алексей! Евгений! Евгений, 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 Евгений! Ты лучший сантехник, поверь мне, Евгений! Евгений, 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 Евгений! Ты делаешь дело семи поколений, Евгений! Всё. О, господи, нормально. Ты лучший. Все, мне сюда здесь Серегу скинь. Скину, конечно. Славик с детства хотел стать Славиком. О, класс. Ну, не, придется снять? У тебя же место кончилось. Ну, блядь, родители. Давай, давай. Серегу уже снимает. Я снимаю уже 18 секунд. Славик с детства хотел стать Славиком. И пока его сверстники просили комп, он просил у родаков купить ему дубинку, чтобы ласково и гладить кошку по спинке. Славик знал, к чему стремиться с самого детства. Хочу пиздить людей, заявлял он без кокетства. Хочу пиздить людей, и чтоб меня не сажали. Услышав эти разговоры, его сверстники ржали. Но как они ошибались, как они ошибались. Славик вырос, и теперь он Вячеслав Вячеславович. Вячеслав Вячеславович уже почти подполковник. Снаружи страж, блядь, закона, но внутри уголовник. Славик, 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 Славик. Но вернемся в его детство. В детстве Славик был хмурым. Одноклассник Толю пиздил за тучную фигуру. Одноклассницу Любу пиздил, чтоб хуже училась. Леву тоже отпиздил. Просто так получилось. Учителей он любил, и они его любили. На рассказы ребят, мол, сбиты они были. Елизавета Николаевна и классуха седая вяло хмурилась только, мол, на уши приседаю. Славик понял, что без крыши будет действовать трудно. Он тому же был сторонником стратегии трудней. Пусть работают другие. Славик создан для счастья. Пиздить людей, он отвечать будет батя. Славик, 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 Славик. Вячеслав Вячеславович сидит в кабинете, его свора подчиненных, те же жалкие дети. Можно пиздить любого, нихуя ведь не будет. Оторвутся потом сами на митингующих людях. Хотел стать Славиком, и у него получилось. Славик писал людей с детства на вырост. Можно многого достичь, если сильно стараться. Если не стараться, тоже. Если ты пидорас, бля. Очень, очень сильно, очень сильно.